Всем привет, ребята! Сегодня в честь дня рождения мне подарили подарки из Меломании. Давайте скорее посмотрим, что там. Здесь вот такая коробочка. Сейчас давайте достанем. Я предлагаю все достать, чтобы посмотреть. Посмотрите, какие прикольные блокнотик, какой прикольный. Здесь, здесь стикеры. Очень много стикеров. И вот такие палочки. Ой. Давайте посмотрим, что здесь уже. Здесь вот такой клиночек. А здесь вот QR-код. И что-то на армянском. Не знаю. Давайте. Здесь еще один блокнотик. И здесь еще наклеечки. Такая вот обложка. Сзади ла-бу-бу. Такая вот обложка. А там внутри все хорошо, ничего не сломалось. И дальше вот такой вот значок ла-бу-бу коричневенький. Дальше вот такой вот желтенький с луком. И еще один вот такой вот синенький. И дальше там, это здесь знать. Раз, два, и вот такая вот чашечка с ла-бу-бу. Здесь есть оранжевенький, розовенький, синенький и темно-фиолетовый. И дальше вот такие вот носочки с котиком, вот таким вот. Белые обычные носочки с вот таким вот миленьким котиком. И последненькое. Вот такие вот носочки с зайчиком розовенькие. А если вам понравилось это видео, то жмите лайки и колокольчики. Всем пока!